Да хуй его знает, что за хуйня. По нервным не смотри. И все? С другой стороны. Слышь? Или хватит? Ну... Так хуйня. И все. Ну ж, давай. О. Да не, сейчас разгорит. Если шланг сидит. А, сейчас такое гниво, ебать. Да? А тепло-то как, да? О! Как раз пирог в эту сторону. Да. Вот трава горит уже. Да похуй, похуй. Так будет гореть. Ничего не будет все равно. Главное, чтобы нас, не наша трава не загорелась. Да не надо, дебил, вон сейчас. Обожжешь эти. Тут горячо капец. А? Вот чистые дрова зажгутся. Сейчас будет костер. А как раз это просыпется. Да, нормально. Я тебе скажу, они сейчас горят, они бросают. Я тебе говорил, долго горит. Ты что долго успеешь? Бля, ебать. Только 3 минуты горит. Пусть. Вы там это скидано не было. Даже почти никого нет, по-моему, на даче.
Чем эти? Чем они будут потушивать? Ну да, Саня, снимаю. Да я вижу, блин, чем тебе буду тушить ее? Скалываешь, что? Тащи воду, облей дрова, чтобы они не загорелись. Вот такой у нас костер. Жарко. А еще просто перебегаешь, чтобы с разных этих снимать. Да нет, там, блядь, пусть горит, господи. А я тебе чё? Слышь, ты пока не надо, пусть она вот тут чуть прогорит, понял, потом зальешь там. Зачем? А зачем, пусть она трава прогорит. Блядь, потом мы все это видим. Ну на, только это не поливай сам. Кого? Вот сам эту. И все? Да. Глаз выпустил. Всё.
Задолбал уже, иди отсюда, блин. Господи. Ты заебал, ну, уже не так. Ты сам контролируешь, чтобы не сильно, не свой. Да не сильно оно, кстати, чё. Дерево это не подбудет. И насрать на него, господи. А эти, слушай, А это не мы. как не мы, блин. Вот так. Он же видел, что вещи собирает. Да и чё? А угли потом соберем? Тут до хрена углей, чё. Ага. Обязательно сегодня надо собрать, слышь? Ну зачем? Завтра они сегодня горячие. А дождь завтра будет. А? Завтра дождь будет. Так они намокнуть нельзя, что ли. Как ты сегодня собирали, они горячие? Ну попозже, говорю, сын, когда чуть Да не соберет. особо. Ну, не знаю. Ну да, хотя. Тоже верно. А следующий день еще теплый был, да? Блядь! Ай, нахуй! Горячо. Вот что осталось от костра.